парад в Харькове мог собрать до 85 тысяч человек. Планировалось задействовать войска Харьковского гарнизона, военную технику, авиацию, но теперь ограничится лишь возложением цветов и чествованием ветеранов. У ополченцев Луганска теперь есть танк. Правда, боевая машина не стреляет. Вооружение сняли еще полвека назад, до того, как легендарный Т-34 стал памятником. Ко Дню Победы энтузиасты сняли технику с постамента и отремонтировали. Жители города даже смогли увидеть танк на ходу. Вот эти кадры, их нам прислали в рубрику «Мобильный репортер». Стоял в черте города на постаменте в районе Острой могилы. Он был отремонтирован в прошлом празднику 9 мая. Сейчас его сняли с постамента, завели своими силами, он был отремонтирован. И я думаю, что если танк возродился, то и боевой дух у людей также возродится. Сложно, конечно, предположить, будет ли он стрелять или не будет. Во Вторую мировую войну у нас на заводе Октябрьской революции для